Я вітаю гостей та глядачів. Ми починаємо наш етер. І сьогодні ми поговоримо на наступну тему – соціальна відповідальність бізнесу. Як компанія «Підйомні технології» створює безбар'єрну та доступну середу в Україні. В прес-конференції візьмуть участь Віталій Тумайкін, директор компанії «Підйомні технології», та Ольга Мірошніченка, маркетолог компанії «Підйомні технології». Перше моє питання буде взагалі про компанію. Чим ви займаєтесь? Розкажіть, будь ласка. Вітаю вас. Якщо можна на російській мові. Компания «Подъемные технологии» является инжиниринговой компанией, которая занимается производством и поставкой промышленного и социального оборудования, основанное на системе подъема. Наша компания помогает решить большинство вопросов со скоростью производственных моментов, а также одним из таких колких моментов, как доступ для маломобильных групп населения в помещения и тому подобное. Собственно, так. Розкажіть, будь ласка, яка продукція наразі користується найбільшою популярністю? Как и у большинства компаний, есть своя сезонность, да, на продукт. На данный момент, например, с весны по осень особой популярностью пользуются подъемные системы для строителей. То есть это мачтовые подъемники, многоэтажные, которые позволяют доставить грузы на огромные высоты в новостроях. Вот. Естественно, сейчас там после, в 2020 году выпустили, президент выдал закон 473, если я не ошибаюсь, по доступу для маломобильных групп населения. Сейчас также идет определенный бум на данную продукцию, в которой мы также непосредственно принимаем участие и внедряем достаточно оперативно и качественно. Чи можете ви розповісти про типи цієї продукції, які вони є, і в чому особливості? Знову ж таки, якщо... Да, конечно. Все зависит, естественно, от бюджета. Да? Нашим целевым клиентом являются как и бюджетные организации, школы, интернаты детские, больницы, так и, в принципе, разные бизнес-центры, разные новострои. Вот. И, собственно, все зависит от дизайна, который хочет себе внедрить, да, данный там заказчик. Вот. И, соответственно, варьируется бюджет. Да? То есть мы можем внедрять как и бюджетные, так и премиальные подъемные системы. По принципу работы я дальше вам расскажу, по принципу их строения, также далее вам расскажу. Вот, собственно, так. Также еще, кстати, социальный вопрос стоит сейчас, да, у нас хранение мусора, как в Днепре, вот у нас есть, да, вот поземные мусорные системы, мы не знаем, откуда они появились, но, как мы видим, особо свою функцию они не так качественно выполняют, как могли бы. Вот. У нас есть современные разработки, современные вариации данных систем, и мы внедряем сейчас во Львове одну. Скоро мы предоставим информацию, кому будет интересно. Очень красиво, очень рабочая система, которая решит много вопросов с хранением и сортировкой мусора. Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь знакові проекти, які запам'яталися більше всього? Знаете, мы открытая компания, у нас работают открытые люди, и для нас очень важными вот проектами является там, где задействована какая-либо помощь детям. Да, мы в нескольких интернатах участвовали в благотворительных мероприятиях по внедрению, да, и решению вопросов с доступом детей, которые имеют какие определенные ограничения. Да. Это, например, в городе Кременная интернат детский. Мы туда очень сложно было инженерно решить вопрос с установкой подъемника. Но мы это сделали. Действительно очень довольны и мы, и директор этого интерната, и больше всего принесло радость, знаете, вот когда дети вот счастливы, что они могут там на колясочках своих добраться на второй этаж. Да, спокойно подняться и без этого не утруждать остальных, людей.
вот, и самостоятельно решать свою, ну, как бы такую вещь. Вот. Ольга, а чи можете ви сказати, яка головна місія вашого проекту, якщо вона є така? Миссия нашей компании – это сервисное обслуживание и продажи подъемников, это ножничные для маломобильных групп населения, строительные, это в зависимости от сезонности. В большинстве случаев для маломобильных групп населения мы делаем, ну, как бы, все время, все сезоны мы работаем и на благо разных городов для того, чтобы никто не чувствовал, что себя как-то ущемлен. Вот. И мы стараемся по максимуму индивидуально подойти к каждому заказчику для того, чтобы решить данную его проблему. В общем. Вот. А можете ви сказати, чим ви відрізняєтеся від ваших конкурентів? Я могу сказать. Так, давайте, будь ласка. Ну, вы знаете, то, что у нас есть скорость, у нас собран штат с очень талантливых людей и молодых. Мы не боимся, знаете, вот как есть, да, выражение, мы отвечаем за то, что мы делаем. Мы, если мы установили, да, мы несем полную ответственность за это, мы готовы помочь в случае чего, и мы всегда на связи. У нас такой принцип работы, что даже в выходные дни, что даже в нерабочее времени всегда быть на связи. 24/7, да, с помогать любым друг клиентом. другу. Да, так как наша миссия, я чуть добавлю Ольгу, дополню Ольгу, каждый наш клиент, либо каждый человек, который к нам обратился, он становится нашим другом, и мы хотим ответно получить данные, как бы, эмоции. Я думаю, это вот, я считаю, это нашим преимуществом. Мы открыты ко всему. Вот, в принципе, так от. Дякую вам. У мене більше питань немає. Колеги, можливо, будуть питання? Питань немає. Може, щось хочете доповнити ще? Да, конечно. Очень благодарны, что вы нас пригласили. Вы знаете, сейчас социальные вопросы, социальные проекты, которые почему-то либо тормозят развитие нашей страны, касаемо паркинг-систем, где мы имеем свои разработки, свои вариации решения. Да, например, здесь вот у нас возле здания очень сложно припарковаться в текущее время. У нас есть решения, да. Они, не скажу, что они есть бюджетные, но они, думаю, разгрузят наш город, да, по движению. Также сортировка, хранение мусора – это социально, это по-европейски, это красиво. Ну и, собственно, маломобильные группы населения, это люди, которые достойны, знаете, достойны зайти туда, где может зайти любой человек, где этому человеку также будут рады. Это в первую очередь человек. И мы хотим максимально взять эту нишу и максимально помогать людям, чтобы, знаете, даже вопросы, знаете, есть компании, которые собирают благодарственные письма, которые, ну, они написаны вот не от души. Не искренне. У нас есть яркий пример благодарственного письма, когда просто человек, да, у него там проблемы там с ходьбой, он колясочник, мы ему в дом установили подъемник, и он просто написал email, «Шановний Віталій, дякую вам та вашій компанії, що терпіли мене, процветания вам та счастья». Вот такой короткий email, просто вот без всяких печатей, подписей. Вот это вот очень классно. Вот это вот показывает то, что мы правильно работаем, то, что мы правильно двигаемся. У меня, собственно, все. Да. Спасибо Дякую вам большое. дуже за те, що прийшли сьогодні. Спасибо огромное. большое. Нашим глядачам я дякую за увагу, яку вони приділили цьому етеру. На цьому у нас все і на все добре.